Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Украина с бюджетом на 2015 год. В понедельник ночью закон поддержали 233 народных депутата. 233 решения принято. Я всех приветствую сын. Главный финансовый документ рассчитан из прогноза падения экономики в 4,3%, а при инфляции 13%. Доходы бюджета установлены в размере 475 миллиардов 240 миллионов гривен, а расходы превышают 527 миллиардов. Дефицит госбюджета составит 63 миллиарда 670 миллионов гривен. Ключевая цель принятого документа – обеспечить финансирование национальной безопасности и обороны. По словам премьер-министра Арсения Цунюка, на это предусмотрено 90 миллиардов гривен. Из них 6 миллиардов госгарантии концерна пром на закупку и производство вооружения. Кроме этого, фонд регионального развития получит порядка 3 миллиардов гривен. Еще 500 миллионов выделят на детскую больницу «Ахмадет». Киеву предусмотрено почти 2 миллиарда на погашение долгов. Глава правительства также заявил, что документ будет корректироваться в зависимости от договоренности с кредиторами. Первый пересмотр

Парламент этой ночью проголосовал также за налоговую реформу. Теперь количество налогов в Украине сократится с 22 до 9. Среди них останутся налог на прибыль, налог на доходы физических лиц, налог на добавленную стоимость, акцизный налог, рентная плата, пошлины, а также местные налоги на имущество и единый налог. Это позволит упростить процедуру администрирования и уменьшить нагрузку на бизнес. Среди главных налоговых изменений смягчение налога на недвижимость, установление новых ставок рентных платежей, отказ от обязательного использования кассовых аппаратов на рынке, введение 10% налога на оборот лотерей, введение налога на авто с двигателями от 3 литров. Также правительство предлагает повысить ставку налога на пассивные доходы физлиц с 15% до 20%. Кроме этого, депутаты начали борьбу против зарплат в конвертах. Верховная Рада приняла законопроект о реформировании общеобязательного государственного социального страхования и легализации фонда оплаты труда. Закон предусматривает снижение единого социального взноса с 41% до 16%. Держава, зі свого боку, зробила крок. Государство со своей стороны сделало невероятный шаг. Уменьшение единого социального взноса с 41 до 16 процентов. И мы верим нашему бизнесу, что бизнес сделает шаг навстречу не государству, а людям. Потому что это доходы пенсионного фонда, это выплаты пенсий и других социальных льгот и выведет из тени заработные платы, выведет их в прозрачный механизм, перестанет платить их в конвертах, пользоваться налоговыми ямами и таким образом уклоняться от налогообложения и лишать граждан Украины надлежащего пенсионного обеспечения. Запорожская атомная электростанция подключила шестой блок к энергосистеме Украины после устранения неисправности. Об этом сообщили в пресс-службе АЭС. Блок подключен вчера вечером в половине одиннадцатого. Сейчас работают все шесть энергоблоков. Радиационный фон на промышленной площадке и в санитарно-защитной зоне соответствует природному радиационному фонду в месте расположения Запорожской АЭС. Напомню, в воскресенье в 5 утра энергоблок номер шесть был отключен от сети из-за срабатывания системы защиты генератора. Ночь в зоне проведения АТО прошла напряженно. Террористы восемь раз открывали огонь по позициям украинских военных. Об этом сообщают в пресс-центре операции. В течение ночи боевики обстреляли из минометов пески дважды гранитные. Из стрелкового оружия вели огонь по новому терминалу Донецкого аэропорта и селу Петровское. Трижды за ночь применяли артиллерию против украинских военнослужащих возле села Новотроицка. Вчера в течение дня они совершили два минометных обстрела сил АТО. В 11 утра в районе в районе населенного пункта Крымская, а в полдень поблизости села Нижняя. Вновь активизировались беспилотники противника. Они были замечены в районе населенных пунктов Новоселовка, Толоковка, Сартана и Гнутова. Украинские военные в Донецком аэропорту получили продовольствие. По договоренности с сепаратистами, осаждающими стратегический объект, к нему прибыл автомобиль с припасами. Предварительно боевики обыскали транспорт и проверили все коробки. После этого под экскортом террориста в армейском автомобиле позволили въехать на территорию аэропорта. Вместе с армейцами пропустили журналисты в информагентство «Рейтер». Обратно транспорт вернулся с одним из раненых киборгов. Люди, которые добровольно и безвозмездно помогали другим, массово появились на Евромайдане. Сегодня волонтеры уже помогли тысячам семей, выехавших из Крыма и Донбасса. Отправили не одну тонну гуманитарной помощи в зону АТО. Среди добровольных помощников и простые граждане, и хорошо известные меценаты. О них расскажет Тамара Кононенко. Волонтер Михаил из организации «Народный тыл» считает, что результаты работы говорят сами за себя. Склад тщательно организован, его поделили на разные секции. Все полки полностью заполнены вещами, экипировкой, предметами первой необходимости. Все вещи закупают на пожертвованные деньги, что-то приносят люди или передают предприятия. Михаил продемонстрировал нам и так называемый «хендмейд» – вещи, которые волонтеры самостоятельно создают для солдат. Например, вот это, что не предусмотрено уставом, но необходимо в любой нормальной армии мира. Это балаклава из флиса. Флис — материал очень теплый и одновременно очень быстро высыхает. Поэтому ценятся и флисовые кофты, и нательное белье из флиса, и флисовые балаклавы. Кроме того, нашим уставом не предусмотрены нормальные разгрузочные системы. Вот вам пример классической ременно-плечевой системы, которая выполнена по макетам волонтеров. Своими руками волонтеры делают разные вещи. Таким образом, они не только вкладывают в них всю душу, но и экономят средства. Средняя цена была клавы в интернете 100 гривен, в то время как шитая волонтерами обходится всего в 10 А вот женщины из организации Материнский берег» плетут еще и маскировочные сети для солдат. Вспоминают, первые свои сетки создавали на улице, а материалы для них покупали за собственные деньги. Сегодня волонтеры работают в 4 смены. Сейчас плетут зимний вариант сетки белого цвета. Деньги на основу жертвуют украинцы, они же приносят и другие материалы. Я была свидетелем на 30 гривен, и 50, и 100. Вот плетаем ткань, которую тоже опять же люди приносят, или уже резано. В данный момент это белая ткань. Кто что может, что уже даже дома не нужно. Хотя бывает даже чисто новая. То есть кому-то не жалко не нового, и, и старая приносит все равно принесет пользу. А батальон пенсионерок из Броваров вяжет для военных теплые шерстяные носки. С недавних пор каждую пару украшает цвета национального флага. Первый моток ниток Валентина Федоровна купила сама. После начали помогать броварчане. Сегодня в батальоне 10 человек, самый старший 73. Женщины говорят, решили не сидеть сложа руки, а помогать армии. Такой человек по натуре, что вот хочется помочь на то, туда, вот все. А пенсия мала, все. Ну, хоть я из с пенсии понемножку там добавляешь там копеечки какие-то, все. А ты ходила по базару, и мне стукнула такая идея в голову. Думаю, а не собрать ли коллектив и вязать носки. Важную роль играет и правильное питание, считают волонтеры. Большой популярностью пользуются сухие заготовки, ведь сушеные овощи и фрукты в несколько раз легче и занимают меньше места. Они хорошо выдерживают хранение и перевозку, сохраняют все витамины и ценные вещества. Да и калорийность таких продуктов высокая, поэтому солдат с легкостью сможет подкрепиться сушеным мясом или фруктами, или всего за полчаса сварить домашний борщ. Ну, борщик. Здесь есть у нас капуста, бурячок, картошечка, морковка. Есть пакет пасты и специи. Овощи мы сушим. По каждому овощу есть своя технология. Потом мы это все собираем в одном месте и девочки весы. И по граммам пакуем такие пакеты. Они получаются на 5 литров. Этот пакет рассчитан воды. Вот. Сюда добавить только тушеночку и будет готовый борщ. Аптечка. То, без чего на фронте, просто не обойтись. Большая часть медикаментов, отправленных на передовую и военные госпитали, дело рук волонтеров. Сейчас они работают в двух направлениях. Первое – собирают и отправляют на фронт так называемые коробки общей медицины со всевозможными лекарствами. И второе – обеспечивают наших солдат индивидуальными аптечками по образцу НАТО. Их волонтеры не только самостоятельно укомплектовывают, но и добавляют новые составляющие. С помощью волшебных э, американо израильских и со всего мира средств кровоостанавливающих препаратов, бандажей формируется эта аптечка по образцу НАТО. Добавляем немного своего, то есть таблетки стараемся немного перекрыть там какие-то первые потребности для бойца. Она более походная такая, чуть крупнее, чем натовский образец присоединились к массовому движению в поддержку украинской армии и самые маленькие украинцы. Во многих столичных школах проводят специальные благотворительные ярмарки. К сбору денег и гуманитарной помощи дети привлекают педагогов и родителей. А малыши передают на фронт рисунки, поделки и вкусности. Я положила игрушку, овечку. В этот же год овцы – это им поздравление с Новым годом. И я еще им вышила красивую икону. Когда закончится война, то, они, то посылка отправится, и они будут скушать, и нас наслаждаться, и будет всех угощать. Поддержка со стороны украинцев значительно поднимает боевой дух ребят. Да и сами волонтеры, помогая бойцам, чувствуют себя частью общей победы. Они верят, что собранные ими аптечки, бронежилеты и каски спасли не одну жизнь. Что горячий домашний борщ согрел ни одного парня. Что детские рисунки вселяли уверенность ребят в то, что Украина – единая, неделимая страна. А украинцы – ее непобедимый народ. Мы работаем каждый день без выходных с 10 до 8 вечера конечно очень тяжело нереально бывает уставший и все но когда приходит солдат с благодарностью сюда или они звонят то просто вот за, за вот это вот обычное спасибо оттуда вырастают крылья Две украинки, находившиеся на горящем итальянском пароме, спасены. Об этом сообщил пресс-секретарь украинского МИД Евгений Перебенис. Тем временем спасательная операция в Адриатическом море продолжается. Пожар на Норман-Атлантик удалось взять под контроль. Однако спасательная операция проходит сложно и медленно. Из-за сильного волнения моря пассажиров удается эвакуировать только вертолетами. На борту парома находилось 478 человек. Уже спасена половина из них. Но в Индонезии продолжаются поиски пассажирского лайнера малазийская компания Air Asia. Он пропал накануне на пути из Индонезии в Сингапур. На борту самолета находилось 162 человека, 155 пассажиров и 7 членов экипажа. Об их судьбе ничего не известно. В поисковой операции участвуют несколько самолетов, вертолетов и спасательных судов. Индонезия помогает Сингапур и Австралия. По мнению властей, скорее всего, самолет разбился и находится на дне моря. В данное время время спасателей следуют многочисленные острова в яванском море. По предварительной информации украинцев среди пассажиров не было. На этом у меня пока вся информация оставайтесь на нашем канале и до встречи.